Так, добрый день, друзья. Замена незащитного стекла Oppo A74. Так, незащитного стекла, а замена самому экрана. Так, его изначально его сломали, вот так, в таком состоянии, шлейф порвался. Здесь видно. Здесь вот порвано шрифт. Замена. Так скажу. Меняю я сам первый раз. Буду менять. Заказал вот такой вот на 6 где-то тысяч тенге. Сейчас посмотрим, что именно отправили вообще мне. Правильно отправили. О, думаю, что нужно. Да. Но он как, так скажем, что он даже не оригинал может быть. Ну там писали типа не оригинал. Такой вариант, легкий вариант. Это что у нас? Не знаю. Смотри, вот такой есть. Это все в наборе, прикиньте. Все готово пришло. Это сумма. Вообще, если менял бы, обращался по сервисный центр, они сказали минимум 30 тысяч тенге. Нам это обошелся мне, так скажем, на 6 тысяч. Пока еще не собрал. Если соберу и буду сделаю, значит обошлось мне 6 тысяч тенге. Его разбирал до этого. Думал запаять. Но оказался сложный. Так, кашель присутствует. Если что, извиняюсь. Если при монтаже не смогу убрать там. Заранее извиняюсь. Что-то открывается у нас сложно. Не знаю. Будто я приготовил. Это готово было. Здесь вот доступ. По-любому надо скрывать. Вот так и думал, что у меня готовое к замене. Запястье, болты, не знаю, присутствует или нет. А запаять, оказывается, шлейф такой нужен, вообще можно, но нужен лупа. Специально заказал запаяльник, но не заказал лупу. Вау. Звук такой, щелчок неприятный. Главное, чтобы не сломать лишнее. Это или нет, не знаю.
Вот. Вам доступ ищут. Как она проходит-то? Как будто легко было. Я даже не вижу доступа. Нужна карточка для скрытия. Как-то она проходит отсюда. Что у нас торчит? Не знаю, что-то точит. В общем, доступ нашли. Просто просовываю. Вообще можно... вообще, думаю, надо вскрыть. Я вот как бы экономный вариант времени, так скажем. Все остальное. Вот она же. Вот. Это просто так просовываем. Просунули. Прикиньте, она идет уже защитным стеклом, похоже на защитное стекло. Перед тем, как засунуть, думаю, надо обклеить, что ли. Надо обклеить. Клей присутствует, чтобы следующий тоже. Вообще она, как она вообще, клей порвался. Она сперва отклеился, я скотчем замотал, так скажем. Добавлю слово технический скотч. Замотал. И через пару дней ребенок нашел этот момент и, так скажем, обезглавил шлейф. Вот такой клей. Обратную сторону можно заклеить-то. Так, я вообще не пользовался с клеем, тоже так скажу. Я клеем вот именно вот таким клеем. Клеем пользуюсь. Да?
таким клеем. Тонкий. И освещение, так скажем, здесь хромает. Но качество освещения у меня есть. Где у меня? Сейчас пауза. О, есть у меня вот такой лобовой фонарик. Еще проверку не проходил. Не знаю, пока не разобрался. Первый день вскрываю. Так, клей. По поводу клея. Я вот эту заклепку уж потерял. Заглушку. С фонариком не идет. А, вот все. Когда-то есть освещение. Все находится. Да. Так себе пойдет освещение. Зато видно. Надо было еще почистить, что ли. Ну, прочищено, оказывается. Как будто не приклеится. А попробовать стоит. Давайте клей. Чего-то не хочет выходить-то. Клей густой, так скажу. Не знаю, что-то не идет клей. Почему? Не хочет ходить клей. О, такой прозрачный клей.
бутон быстрее. Успею или нет? Не знаю, успею или нет. Можно вообще не клеить, что ли? Проверить работоспособность. Я сразу приклею. Да. При возможности вы такую ошибку не делаете. Сразу не клейте. Сперва попробуйте включить. Проверить, работает или нет. Дружит или нет. Вот так вот. И включается. И включится. Не включается. Придем зарядку принесем.
Не включается. Şey biz neydi? Kinderseydik. Кім? Mağla kirinmeydi biz neydi жатырмыз. Кім это? Давайте барамыз. Неге? Ақша кетпейді. Неге? Беші кетіп отыр. Зарядка. Не бармайсың ба? Жақсы емес па? Жақын дейді. Не дейді? Көкеңе айт деймін, не дейміз? Ештеңе шешпеймін. Көрсетіп тұр ғой шекара. Ол ма? Заряд толып жатыр деп қайтты жоқ. Бүйтіп отыр. Істемей жатыр деп отыр ғой. Заряд алмай жатыр деген сөз. Иә, істемей жатыр ғой. Мен заряд негіме әкелейін деп. Әкелсейді. Молодец, Жан, красавчик. Сен айфон алып бересің маған, да? Вообще маған неға бармауға да өте сөз клейтеді. Айфон алып беретінсің А? ба? Айфон алып бересің ба деймін. Я бәрі ғой сол жаман отыр. Значит, дұрыс істемей жатыр. Жоқ, қойып қоя тұрсай, Жан, сразу не істеймін. Жоқ, сәл қоя тұрмайсың ба, Жан? Неге? Ұсталар. Су кірсе сондай болады ма негізі? Неге су келеді? Білмеймін, вообще айтайын да. Алмай жатыр деген сөз емес па? Ошақ емес қой, понятно. Ё, анау менікі қайтеді, жеңше сен айтшы дейді. Ладно. Самая. Қорқып отырмай жатыр. Оның бір өзі қалады, қалғандары кетеді. Қаласында. Ол үйінде қалғысы келіп жатыр, рулмеға барғысы келіп жатқан жоқ. Бара берсін жынды ма? Барғым келіп жатқан жоқ. Зарядка дейін дейді, е?
А защитное стекло var mı? Не. Лепилька труда до сих пор. Так, в общем, заменил. Вначале с ней включалось, потом сдохло, оказывается. Это, китайский какой-то попался. Нет, нормально. Сейчас буду обратно все закапывать, упаковывать, запаковывать. Все нормально работает. Сеть, сим-карту еще не ставил. Соберу. Защитное стекло. Обратно соберу сейчас. В общем, работает. Забрал нормально зарядку. Вначале заряжался, думал, все китайский попало. Нет, оказывается, нормально. Все старые части, которые до этого разобрал. Хорошо, что внутри отвертка есть. Не надо идти искать отвертку, которую до этого разбирал. Осталась мелочь работа. Основная работа уже сделана. Главное всего на место поставить. И слово от хорошего мастера остается лишние пару шубов. Вот мы попробуем, чтобы пару шуб лишней не оставалось. Вот мелкие шубы, не пойму, где они стоят вообще. Даже не в курсе, где мелкие. Где стоят. Рядом со мной открылся офис. Сидит, мешает работать. Лучше на видео снимаю все это. О, маленькое местечко нашел. Остались большие. Мы попробуем не быть хорошим мастером, а быть очень хорошим мастером. И оставалось, чтобы шурупы лично. И обратно попробуем вот этот наружный корпус. Вы тоже вскрывали, отклеилось. Попробуем заклеить. Себе добавить клей. Старый прочистить, но что-то не хочет вставляться. Ох! Нет. Думал, вырезал. Если вырезал бы, все, пиши пропал. Идешь даже с этим фонариком.
Очень мелкий шуруп. Можно в этот пару шурупов забрать, где вот очки там. И такие шурупы в основном выпадают. Или же заказать тоже пару шурупов для очков отдельно. Прикиньте, не хватает пару шурупов. И чё? Это все положил на место. Вообще 2 шурупа не хватает. Раз, два. 2 шурупа не хватает. И третий какой-то мелкий. Это не выравнивал. Все, по идее, скинул. Да. Пойдет. Два шурупа не хватает, тогда ничего страшного. Главное, телефон включается. Самое главное. Сейчас попробуем склеить обратно. Где у нас клей? Старый тоже живой, просто шлейф от порван. Где можно вот так посидеть, отремонтировать шлейф тоже. Вот там время нужно. И нервы. Попробуем заклеить. Ну, клей, скажем так, очень мало. Может, то, что дешевый покупал, защитное стекло. И на тебе клей, да? Видишь? Есть у меня еще клей такой. И специальный клей, так скажем. Жошка! Клей таки першону. Специальный клей барону. Сенің бе? А? Қайда тұр? Шкаф тут рядом. Төбеде ма? Не oldu? Түннен берін бір неден қате кетіп тұрмын ғой. Жоқ, айтса болады ғой. Пусть вот этот будет. Все. Кому понравилось видео, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк. Всем пока. Все работает отлично.